Посмотрите на свою ладонь. Предмет, о котором пойдет речь, чуть больше нее. 16 сантиметров обожженной глины, 2 сантиметра толщиной. На двух сторонах 241 знак. Их не вырезали по сырой глине, их оттиснули штампами за 3000 лет до того, как Гутенберг соберет свой станок. За 118 лет этот текст пробовали прочитать больше сотни раз. Филологи, математики, криптографы, люди, которые в военных ведомствах вскрывали чужие шифры. Ни одно чтение так и не признано доказанным. Фестский диск нашли на Крите летом 1908 года в перемешанном слое, из-за чего датировать его по археологическому контексту толком нельзя. В 2008 году американский антиквар Джером Айзенберг публично объявил находку подделкой начала 20 века. Спор такого рода решается одним лабораторным анализом. Анализ не сделан до сих пор, и об этом будет во второй половине. Для сравнения, когда в 1952 году английский архитектор Майкл Вентрис расшифровал линейное письмо «Б», под рукой у него лежали тысячи глиняных табличек из Кносса и Пилоса, десятки тысяч знаков, бесконечные списки овец, колесниц и мужских имен. Была статистика, были повторы, были названия городов, за которые удалось зацепиться. Вентрису было 30, филологического образования он не имел и занимался письмом «Б» по вечерам после работы. Ему хватило массы материала. Линейное письмо А, критское, более раннее, не прочитано до сих пор, хотя документов на нем около 1500. На диске знаков чуть больше 200, это примерно 40 слов, страница школьной тетради крупным почерком. С таким объемом лингвисты обычно не работают вообще, не с чем сверяться. 3 июля 1908 года. Юг Крита, руины дворца Феста. Итальянская археологическая миссия разбирает северо-восточный жилой комплекс, тесные помещения, узкие проходы, обвалившиеся перекрытия. Участком руководит Луиджи Пернье. Ему 34, и работает он в тени соседа. В 60 километрах Артур Эванс копает Кнос и гремит на весь мир своим лабиринтом. Картина такая. Тесная камера, пол засыпан черной землей вперемешку с золой и обугленными костями быка. В той же куче глиняная табличка с линейным письмом А. И среди мусора лежит плашмя целый диск. Диаметр гуляет от 15,8 до 16,5 сантиметров. Круг лепили от руки, идеально ровным он не вышел. Толщина от 1,5 до 2 сантиметров. Обе стороны исписаны сверху донизу, знаки идут спиралью от края к центру, разделенные прочерченными линиями на аккуратные ячейки. Пернье отнес находку примерно к 1700 году до нашей эры, времени, когда критские дворцы уже перестроили после первого разрушения. Публикацию он выпустил быстро, и уже через несколько лет диск обсуждала вся европейская археология. Слишком уж не похожа была вещь на все, что до этого доставали из критской земли. Еще одна деталь работы мастера видна невооруженным глазом. Линии, которые делят текст на ячейки, местами обходят знаки и слегка сгибаются, подстраиваясь под них. Значит, порядок был такой. Сначала оттиснули знаки, потом разметили границы. Человек работал по готовому тексту, а не выдумывал его на ходу. Ближе к центру знаки заметно теснятся, последние группы вжаты в остаток свободного места. Мастер начал у края и не рассчитал, сколько ему понадобится. Обычная человеческая ошибка, которая заодно подсказывает, куда шла запись. Слой, в котором лежал диск, был потревожен. Не запечатанный пол и не нетронутая кладовая, а поздняя свалка. Датировка по контексту здесь держится на честном слове, и любой спор о подлинности упирается ровно в это. Так себе фундамент для главной загадки Крита. Знаков на диске 241, 123 с одной стороны, 118 с другой. Разных 45. Линии делят текст на 61 группу по 2-7 знаков в каждой. Сами знаки узнаваемы до смешного. Идущий человек, голова с гребнем, как у воина в перьевом уборе, женщина, ребенок, щит с точками, дубина, стрела, корабль с высоким носом, бычья шкура, кошка, орел, пчела, виноградная лоза, плотницкий инструмент. Это не абстрактные закорючки, а картинки, которые вы опознаете без подготовки. Дальше то, из-за чего диск стоит особняком. Каждый повторяющийся знак на нем идентичен любому своему двойнику. Тот же контур, та же глубина вдавливания, тот же мелкий скол на краю. Рука так не пишет. Это оттиск. Значит, у мастера был комплект. 45 отдельных пуансонов из дерева, кости, слоновой кости или металла. Он брал нужный, вдавливал в сырую глину, брал следующий.
Наборный шрифт. Технология, за которую Европа скажет спасибо Иоганну Гутенбергу около 1450 года нашей эры, то есть больше, чем через 3000 лет. Меня во всей истории цепляет одна деталь. В нескольких местах знак затерли по сырой глине и оттиснули поверх него другой. Мастер заметил ошибку до обжига и полез ее исправлять. С орнаментом так не возятся. Возятся с текстом, где важно, что именно написано. Комплект штампов окупается, если печатать собираются регулярно. Других оттиснутых предметов на Крите не нашли ни одного. И еще одна неприятность. Из 45 знаков диска с критскими иероглифами и линейным письмом А уверенно совпадает лишь небольшая часть. То есть перед нами не вариант известного письма, а фактически отдельная система, у которой на острове почти нет корней. Отсюда старая догадка. Диск мог приехать на Крит извне. Голова с гребнем похожа на перьевые уборы, в которых египетские рельефы изображали народов моря. Корабль на диске тоже рисовали не по-критски. Часть исследователей предполагала юго-запад Малой Азии. Доказать это нечем, но и опровергнуть тоже. Штампы не возникли в пустоте. Крит около 1700 года до нашей эры был самой развитой территорией Европы и с большим отрывом. Дворец Феста занимает порядка 8000 квадратных метров, больше футбольного поля, и разложен террасами по склону. Широкая парадная лестница в 14 ступеней, кладовые с пифосами в человеческий рост, вымощенный двор, куда стекались люди со всей округи. В 60 километрах к северу стоит Кнос, еще крупнее. Крепостных стен нет ни в Фесте, ни в Кносе, ни в Малии. Строители этих дворцов не боялись соседей. Их прикрывали море и лучший флот в регионе. Критские корабли ходили в Египет. Египетские писцы называли их страну землей Кифтиу. Внутри водопровод и канализация, каменные ванны, световые колодцы, вентиляционные шахты. На стенах фрески, дельфины, лилии, синие обезьяны и подростки, прыгающие через рога несущегося быка. Публичный ритуал, где человек играет со смертью на глазах у зрителей. И эти люди писали. Сначала критскими иероглифами, потом линейным письмом А. Считали овец, масло, ткани, шафран, вели дворцовую бухгалтерию. Грамотность у них была рабочим инструментом, а не праздничным украшением. Около 1450 года до нашей эры критские дворцы горят почти одновременно. Вулкан на Санторини, цунами, Микенское вторжение, внутренний развал – причины обсуждают до сих пор. Дворцы после этого не восстановят. Язык, на котором говорил автор диска, исчез вместе с этим миром. Ни одного его потомка не сохранилось. Надежнее всего на диске установлено направление чтения. Спираль можно разматывать в обе стороны, и первые полвека спорили именно об этом. Победила версия снаружи внутрь. Человеческие фигуры и головы смотрят вправо, а в древних письменностях лица обычно обращены к началу строки. Читаем справа налево, от края к сердцевине. Дальше работает арифметика. 45 разных знаков, для алфавита многовато, ему хватает 20-30 букв. Для письма картинками словами катастрофически мало, там счет идет на сотни и тысячи. Такое число характерно для слогового письма, где один знак равен одному слогу. В линейном письме Б знаков было под 90. Группы из 2-7 знаков ведут себя как слова. Часть групп повторяется по нескольку раз, будто припев. Голова с гребнем встречается 19 раз и почти всегда открывает группу. У 18 ячеек сбоку от крайнего знака прочерчена короткая косая черточка. То ли ударение, то ли пометка, то ли конец фразы. Никто не знает. Бельгийский исследователь Ив Дю в 70-е прогнал текст через частотный анализ и показал, что распределение знаков ведет себя как язык, орнамент выглядит иначе. Итог. Известна форма текста, границы слов, наличие повторов, значение 0. Первое чтение опубликовали в 1911 году, через 3 года после находки. Американский филолог Джордж Хэмпл объявил текст греческим и перевел его как храмовую опись. В 1959-м другой исследователь тоже прочитал диск по-гречески и получил совершенно иное содержание. В 1988-м Стивен Роджер Фишер издал книгу, где на диске оказался призыв к оружию на архаичном греческом диалекте. В 90-е немецкий ученый Дерк Оленрод увидел там диалог с оракулом. С 2014 года шумит версия Гаррета Оуэнса из Технологического института Крита и оксфордского фонетиста Джона Колмана. Они подставили в знаке диска звучание из линейного письма А и Б
и заявили, что восстановили примерно 90% звучания текста. По их чтению это религиозный гимн, а ключевые слова означают «беременная мать» и «великая госпожа». Рядом живут версии, что перед нами лунный календарь, игровое поле вроде древнеегипетского сенета, погребальная молитва, список поместий или импорт из Малой Азии. На диске прочитали греческий, лувийский, хетский, египетский, древнееврейский, баскский и даже славянские корни. Счет попыток давно перевалил за 100. Механика у всех примерно одна. Берешь 45 знаков, присваиваешь каждому звучание из письма Б, из кипрского слогового, из собственных соображений о том, как называлась пчела у минойцев, получаешь цепочку слогов, расставляешь границы слов, добавляешь недостающие гласные, что в слоговом письме законная процедура, и ищешь в получившейся каше знакомые корни. Есть и отдельная претензия к методу. Звучание подставляют из линейного письма Б, которое записывало греческий язык на четверть тысячелетия позже диска и восходит к другой традиции. Совпадение форм части знаков еще не означает совпадение звучаний. На этом ловили и Фишера, и его последователей. Мозг найдет их обязательно. 40 слов, свобода в звучаниях, свобода в границах, свобода в выборе языка. При таком числе степеней свободы из текста извлекается почти что угодно. Поэтому каждое новое чтение изнутри выглядит убедительно и рассыпается, стоит применить его метод кому-то другому. Я не считаю этих исследователей жуликами. Оуэнс годами сидит над критскими надписями. Фишер – серьезный лингвист. И мотив у них научный. Проблема в проверке. Нет второго текста, на котором можно испытать полученные значения знаков. Нет способа сказать «эта расшифровка сработала», а «это нет». Гипотеза, которую нечем опровергнуть, остается личным прочтением автора. 100 вариантов ответа – это 0 ответов. Дело не в лени исследователей, а в математике. Успешная дешифровка обычно опирается на одну из двух подпорок. Билингва – один текст на известном и неизвестном языке. Розетский камень отдал Шампальону египетские иероглифы, потому что рядом лежал греческий перевод, а сам Шампальон знал коптский, потомок египетского. Или массив. Вентрис обошелся без билингвы, зато вычислил в тысячах табличек названия критских городов и по ним восстановил звучание знаков. У диска нет ни билингвы, ни массива. 61 группа, в среднем по 4 знака, этого не хватит даже на то, чтобы уверенно отделить имена от глаголов. Больше трети знаков встречаются на нем 1-2 раза, и частотный анализ на такой выборке не работает. Даже если завтра кто-то докажет звучание всех знаков, мы получим 40 слов на языке, которого не знает никто. Родня у диска почти отсутствует. В 1934 году греческий археолог Спиридон Маринатос раскопал в пещере Аркалахори бронзовый вативный топорик с 15 знаками в 3 строки. Часть из них подозрительно похожа на дисковые. Есть еще пара печатей и обломков со схожими значками. Сложите все, что человечество имеет по этой письменности, и наберется порядка 300 знаков. Линейное письмо Б сдалось на десятках тысяч. В 2000-е диск отсканировали в трехмерном разрешении и сравнили оттиски между собой попиксельно. Штамповку это подтвердило окончательно. Расхождения между двойниками одного знака укладываются в погрешность вдавливания. Заодно стало ясно, что новых букв на диске не спрятано. Все, что там есть, лежит на поверхности и давно опубликовано. Луи Годар, один из главных специалистов по критским письменностям, сформулировал вывод, который никому не нравится. Без нового материала диск прочитан не будет. Нейросети через него прогоняли не раз, но алгоритму тоже нужен корпус. Чтобы прочитать диск, нужен второй диск. В 2008 году, к столетию находки, Джером Айзенберг выступил на конференции в Афинах и опубликовал статью в археологическом журнале Минерва. Диск, по его версии, изготовили в 1908 году, а Пернье либо заказал подделку, либо привез ее с собой. Аргументы у него конкретные. Край обрезан слишком чисто, будто ножом по сырой глине. Минойские таблички так не оформляли. Обжиг равномернее, чем у критской керамики того времени. За век новых раскопок не появилось ни одного близкого аналога. Мотив тоже нашелся. Эванс в Кноссе гремел на весь мир. Итальянская миссия сидела без громкой находки, а Пернье был молодым археологом с понятными амбициями.
Приняли заявление плохо. Греческие специалисты назвали версию оскорбительной, часть археологов – некомпетентной. Возражения по существу тоже нашлись. Топорик из Аркалахори с похожими знаками выкопали через 26 лет после диска, и фальсификатор 1908 года предвидеть его не мог. Исправленные знаки выглядят как рабочая ошибка писца. Рядом лежала подлинная табличка с письмом А. В научном сообществе версия подделки поддержки не получила. Проверить ее можно термолюминесцентным анализом. Метод показывает, когда глину обжигали в последний раз, и уверенно отличает бронзовый век от начала 20-го столетия. Цена вопроса – образец вещества. Обычно несколько десятков миллиграммов порошка, высверленных в незаметном месте. Для уникального экспоната это необратимое вмешательство, и музей на такое идет неохотно. Археологический музей Ираклиона в разрешении отказал и Айзенбергу, и позже. Причина официальная – сохранность памятника. Менее травматичные пути в принципе есть. Состав глины изучают под микроскопом по крошечному сколу и сравнивают с местным критским сырьем. Если материал не критский, это уже разговор. Часть характеристик поверхности читается вообще без изъятия вещества. Но такие методы отвечают на вопрос, откуда глина, а не когда ее обожгли. И спор о подделке они закрывают лишь наполовину. В подделку я не верю. Слишком много деталей, которые фальсификатор начала века просто не мог знать. О минойской письменности тогда не знали почти ничего. Но замечу честно и обратное. Анализ не поставил бы точку во всей истории. Он датировал бы обжиг и только. Где диск сделали, кто его сделал и что на нем написано, лаборатория не расскажет. Главная материальная загадка здесь даже не текст, а комплект из 45 штампов. Каждый пуансон вырезан вручную с мелкими деталями. Перья на голове, точки на щите, оснастка корабля. Это недели работы квалифицированного мастера под один единственный предмет, который потом уронят в подвал. Такое не заказывают. Набор шрифта окупается только серийностью, а серийность оставляет следы. Мастерские, бракованные оттиски, сами пуансоны, другие диски и таблички. За 100 с лишним лет раскопок на Крите не найдено ничего из этого списка. Отсюда две дороги. Либо перед нами единичный эксперимент одного человека, умерший вместе с автором, изобретение, опоздавшее в историю на 3000 лет. Либо минойцы штамповали тексты не только на глине, но и на коже, дереве, ткани. Тогда их печатная библиотека сгнила целиком, а до нас случайно доехал обожженный образец. Мне ближе второй вариант. Первый требует поверить, что гений вспыхнул ровно один раз и никого ничему не научил. Второй требует поверить, что органика не хранится тысячелетиями. Второе проверяется каждый день. Сегодня диск лежит в археологическом музее Ираклиона в отдельной витрине. Мимо проходят сотни человек в день, задерживаются секунд на 30, фотографируют и уходят к фрескам с дельфинами. Письма в музей с очередной окончательной разгадкой приходят до сих пор, примерно так же, как в физические институты приходят чертежи вечного двигателя. Идей, что там написано, хватает с избытком. Не хватает второго текста той же письменности. Без него ни одну расшифровку невозможно ни доказать, ни отбросить. Диск пережил минойские дворцы, венецианцев и 2 мировые войны. И до сих пор держит рот на замке. А вы на что поставите? Гимн, календарь, опись имущества или все-таки игровое поле? Пишите в комментариях, интересно, чья версия соберет больше голосов. Ставьте лайк, если досмотрели до этого места, и подписывайтесь. Дальше у нас находки, от которых музеи предпочитают отворачиваться.